Обязательно напишите ваши ограничены в захватах. Хватать они не могут. Салют, друзья! Меня зовут Макс Юн, и вы на моем канале, где мы говорим об ЕСБ. Часто можно услышать такой вопрос: а какой вид спорта является хорошей базой для ЕСБ? Или занятия каким видом спорта факультативно были бы полезны для бойца ЕСБ? Вопрос вполне логичный. Дело в том, что ЕСБ вид спорта очень молодой. Настолько молодой, что как спорт он признан только в одной стране. И методики подготовки бойца только зарождаются. Поэтому подсмотреть их, методики, в других видах спорта кажется вполне логичным решением. Наш спорт многокомпонентный. Арсенал ЕСБ бойца очень обширный. Он включает ударную технику, борьбу, фехтование, беговую работу. От спортсмена требуются высокие силовые и скоростные характеристики, выносливость, гибкость, координация. Все это роднит ЕСБ с другим молодым видом спорта – с ММА. Это сейчас вы можете прийти в секцию ММА с нуля, без какой-то базы и подготовиться к соревнованиям. Уже прошло достаточно времени для формирования самобытной техники. Тренировочные процессы выстроены и отточены. Но начиналось все с того, что просто хотелось выяснить, какое единоборство круче. В 1993 году на первом турнире UFC сражались бойцы абсолютно из разных видов спорта. Были боксеры, джитсеры, каратисты, борцы, даже сумоист был. На первых турнирах UFC доминировало бразильское джиу-джитсу в лице Ройса Грейси. Однако эти первые турниры показали не столько превосходство джиу-джитсу над остальными единоборствами, сколько необходимость комплексной подготовки, если ты хочешь выступать по правилам, где очень многое разрешено. Так родились ММА. Но у нас тут блог про ЕСБ. ЕСБ моложе ММА, и нам лишь предстоит разработать свои методологии. Этим занимаются школы ЕСБ. А пока этого не произошло, факультативные занятия другими видами спорта могут быть полезными. И давайте я расскажу, какими именно. Прежде чем я начну, я хочу сказать, что я исхожу из того, что вы не пойдете на индивидуальные тренировки, где тренер будет работать только с вами и даст именно то, что вам нужно. Хотя, безусловно, это было бы идеальным вариантом. Я исхожу из того, что вы идете в общую группу, где нет никакого особого отношения к вам, и навыки, которые вы приобретете там, можно без особых проблем перенести на ЕСБ. Вот что я имею в виду. К примеру, бросок через бедро есть в арсенале абсолютно любой борьбы. Однако правила вольной борьбы таковы, что скорее всего на тренировке вы будете уделять большую часть времени проходу в ноги, как приему наиболее эффективному по действующим правилам этого вида спорта. В итоге вы мастерски научитесь проходить в ноги, либо защищаться от этого приема. Однако применить этот навык в ЕСБ возможности не будет, потому что проходить в ноги человеку, на котором 30 кг доспехов, дело непростое. Тем более вы сами в доспехе, не забывайте. Поэтому лучше уделить внимание спорту, где действующие правила побуждают к изучению техник, которые могут быть полезными для нас. Итак, мы приблизились к первому единоборству – дзюдо. Я считаю, что для прокачки борцовских навыков дзюдо для нас подходит наилучшим образом. Дело в том, что современные правила запрещают захваты за ноги, а время работы в партере минимально. Поэтому, скорее всего, большую часть времени на тренировке будет уделено работе в стойке. Дзюдо делает ставку не на физическую силу, а на точность исполнения технически сложных приемов. А это именно то, что пригодится вам в ЕСБ, когда тяжелый доспех не даст вам бросить противника только за счет грубой силы. Арсенал дзюдо – это броски, подножки, подсечки. Вы можете меня спросить: Макс, а как же куртки? Они же борются в куртках, а не в доспехах. За куртки хвататься проще. Да, вы правы, за куртки хвататься проще. Но, во-первых, куртка, она очень удобна для освоения навыков, для того, чтобы понять, как синхронно должны работать руки, чтобы почувствовать это, когда одна рука тянет, другая толкает, когда вы взаимодействуете с соперником, стараясь вывести его из равновесия. И второе, главное в дзюдо – это не борьба в куртках, главное – это филигранная работа ног и выводы из равновесия. Это подтверждается успешным выступлением дзюдоистов на соревнованиях по ММА, по вольной борьбе или даже по сумо. Хороший дзюдоист бросит свой коронный бросок из любого захвата, и неважно, есть на его противнике куртка или нет. К примеру, в Японии был очень популярный суматори Таканаяма. Он чех по национальности, настоящее имя Петр Бояр. Так вот, Таканаяма базовый дзюдоист, и он очень успешно выступал по сумо. Обычно, точнее всегда, уступая своим соперникам в весе 30-50 кг. Спасали его выдающиеся навыки дзюдо. Дзюдо очень популярный вид спорта, и я уверен, в вашем городе наверняка есть клуб. Правила позволяют использовать для ударов нам все конечности. Также разрешены удары локтями и коленями. А кто научит управляться с этим арсеналом лучше, чем тайский бокс, чьих бойцов часто называют восьмирукими. Это, пожалуй, один из лучших видов ударных единоборств. Был в свое время очень популярный японский промоушен K1. Он, как и UFC, создавался с целью выяснить, какое единоборство круче. С той лишь разницей, что это были турниры для представителей ударных единоборств. Карате, кикбоксинг, кунг-фу и так далее. И вот в условиях, когда борьба запрещена, а в стойке разрешено все или почти все, главными доминаторами К1 оказались парни из тайского бокса.
Они совершенно не уступали в рубке руками и ногами на дистанции, а в клинче же тотально разносили всех своих оппонентов. Настолько их преимущество было весомым, что организаторам пришлось внести изменения в правила, запретив более одного удара коленом в клинче, лишив тайцев одного из их основных преимуществ. Про тайский клинч стоит рассказать отдельно. Это не пассивная защита, как в классическом боксе. Именно в клинче раскрывается убийственный потенциал работы коленями и локтями, который без особых изменений можно переложить на ЕСБ. Мелкосегментные бригантины типа Уимблдона или татарской хатанги вполне могут быть пробиты ударом колена. А работа локтями из тайского клинча может быть полезной в борьбе у ресталища. Кроме ударов локтями и коленями, тайский клинч также включает специфическую борьбу. В арсенале тайских боксеров скрутки и подсечки. При этом руки у них в боксерских перчатках, а значит, что они, как и бойцы ЕСБ, ограничены в захватах. Поэтому, возможно, некоторые бойцы найдут тайский клинч куда более подходящим для реалий ЕСБ, чем тоже дзюдо. В любом случае, уделив время тайскому боксу, вы обретете отличные ударные навыки в стойке, а также сможете удивить вашего противника в клинче, как на центре поля, так и у ресталища. Если ты считаешь, что бить коленями и локтями, и уж тем более ногами, это не для тебя, ты привык крепко стоять на земле, и для успеха тебе нужен лишь сокрушительный удар щитом, то, конечно, ты не прав. Но и понять тебя можно. Некоторым бойцам анатомически не просто бить ногами, и уж тем более в доспехах. Но у тебя же есть руки, и бить ими как-то сподручнее, как-то скрепнее. В общем, старый добрый бокс для тебя. Спорт этот популярен во всем мире, ты точно найдешь секцию у себя в городе. Откровенно говоря, нигде вам не поставят руки так, как в боксе. Интересно, нужно объяснить почему? В общем, в тайском боксе из-за богатства арсенала не уделяют столько времени на одни лишь руки. А вот бокс классический – это единоборство узкоспециализированное, все внимание только на руки. А это значит, что в этом компоненте боксу просто нет равных. Кроме того, бокс – это не только работа рук, это еще и впечатляющая работа ног. Если тайский бокс мне кажется единоборством более прямолинейным, там бойцы сходятся и рубятся кость в кость, то бокс классический полон молниеносных передвижений. Уходы с линии атаки, скачки взад-вперед, сайдстепы, зашагивания. У боксеров очень быстрые ноги. И это не может не пригодиться бойцам ЕСБ, особенно поединщикам. Боец ЕСБ – человек, вооруженный холодным оружием. Ну, макетом холодного оружия. Однако в руках новичков меч не выглядит вундервафлей, он чаще выглядит обузой. И это, конечно, неприемлемо. Боец, который не знает, что делать с оружием в его руке, в лучшем случае выглядит комично, а чаще убого. Но не отчаивайтесь, ведь есть фехтование. Да-да-да-да-да, те самые истеричные пасечники в белых пижамах. Вот вы мне сейчас скажете: Макс, ну ты натягиваешь с собой на глобус. Я вооружен тяжеленным фальшионом, а у этих тощих ребят в руках спицы, чему они могут меня научить? А я отвечу: базовым навыком владения холодным оружием. Да, их оружие не весит ничего. А правила построены так, что неискушенному зрителю турнир по фехтованию кажется, крикливым царством обоюдок. Однако не стоит обольщаться. Если дать им в руки оружие потяжелее, ребята достаточно быстро адаптируются. Потому что не важно, сколько весит оружие, фехтовальные принципы едины. Фехтование – это владение оружием, тайминг, чувство дистанции и молниеносная реакция. У вас все это есть? Тогда можете смело игнорировать классическое фехтование. А если нет, добро пожаловать на дорожку. В ролике про Хему я рассказывал, что год фехтования на саблях положительным образом сказался на моих навыках. А школа травматонов, в которой я занимался, не стесняясь, использует наработки спортивного фехтования, так что я понимаю, о чем я говорю. И хочется еще рассказать про вес. Если ты считаешь, что навыки, которые ты обретешь, фехтуя легкой спортивной саблей, которая весит 500 грамм, не перенести на фальшон, который весит 1,5, то ты не прав. Просто перестань быть слабым. В смысле, стань настолько сильным, чтобы эта разница перестала казаться существенной. И вот мы подобрались к 5-му пункту в моем списке. Силовые тренировки и ОФП. Бой сам по себе штука непростая, а бой в доспехе, то есть по сути с утяжелением 20-30 кг, непростая очень. Все это накладывает очень серьезные требования к общей физической подготовке бойца. Боец ЕСБ должен обладать высокими силовыми и скоростными характеристиками, выносливостью и умением работать в стрессовых ситуациях. Все это даст тебе работа в тренажерном зале, круговые тренировки и бег. Наверное, это можно назвать одним словом кроссфит, но я до конца не уверен. По-моему, кроссфит это скорее бренд, а не конкретная тренировочная методика. Знатоки, поправьте меня, если я не прав. В любом случае, как бы это ни называлось, тебе нужно посещать тренировки по ОФП. Тренировки, где будут упражнения из легкой атлетики, тяжелой атлетики, с утяжелением или собственным весом. Я со своим тренером, чередую 2-3-месячные циклы силовой работы и работы на выносливость. Кто-то может использовать другие схемы. В любом случае, не стоит игнорировать тренировки по ОФП, даже если вам кажется, что вы и так достаточно сильный и выносливый.
Евгений Лапик у себя на странице ВКонтакте написал, что невозможно быть слишком сильным, слишком техничным или слишком выносливым. Я с этим высказываем согласен на 100%. Друзья, таков мой список видов спорта, занимаясь которыми факультативно, вы прокачаете вашу СБ до небывалых высот. Обязательно в комментариях напишите ваши мысли на этот счет. И если я забыл какой-то вид спорта или какие-то детали, не стесняйтесь добавить. На этом все. Ну и еще, если вы уже досмотрели до сюда, то может вы еще и подпишитесь. А еще лучше подпишитесь и нажмите колокольчик. Вам не сложно, а мне приятно. И полезно. Но я на вас не давлю. Пока. До конца не уверен. По-моему, кроссфит это скорее бренд, а не скорее бренд, а не уникальный. Не уникальная тренировка. А не бренд, а не уникальный. Так, ладно, план. Давай запишем другой блок, потом к этому вернемся. Это скорее бренд, а не конкретно тренировочная система.